Ки для яких потрібно дуже багато простору, і це не тому, що вони не дотримуються дієт, а тому, що люблять шалену швидкість. Сьогодні я познайомлю вас із ще однією цікавою жіночою професією. Вона одна з найкращих у світі автогольщиць. і тушканова. Їй 23 і вона знає, що таке автомобіль. Інеса, привіт тобі! Привет. Я хочу познайомити тебе із глядачами підйому і глядачів із тобою. Насправді я була шокована. Зайшла на твій сайт, тут фото такої мадам. Роскошную. Я думаю, реально, что ты как-то честно. Потому что я в, в автомобильном спорте вообще не очень знаю, значит, ты, наверное, первая людина, которая меня знает и знакомит. И прочитала неимоверную историю про то, как ты попал в автоспорт. И я бы хотела, чтобы ты трошки коротко для нас рассказала. Ну, в первых три дня, когда я ездила на своей машине по городу после окончания автошколы, я такая уже накрадывала смысл, что я себя обманывала. Что я ты не светофоров пару раз там ручник забывала снять ну, такие вот вещи какие-то глупые. а потом через три дня как пришло мне просветление как начала я на этом лампе на ездить и ты разумела что твоя, да ну, мне очень было интересно научиться попробовать себя и посмотреть какой будет результат мы поехали на первое соревнование и когда мы стояли перед стартом там на слалами у меня мандраж и я нервничала так что вот я стою в этом ну, шлеме, в перчатках, ну там ничего опасного, ничего такого. Но я волновалась так, что я сказала себе, я на соревнования больше ни ногой, никогда в жизни, ни разу это последнее. Ну, в общем, вот и не ногой. Машину ты знаешь очень добро, ты ее не разбываешь. А, а вот такая девчонка, я помню, разбивает сердца ты, мужчина. Ты мужчину чувствуешь так само доброе, знаешь, что Жаль, где какой рычаг. И я разделяю спорт и любовь. То есть у меня как бы в спорте, в принципе, никаких там любовь, интриг не бывает. Во-первых, мне некогда, во-вторых, у меня свой образ на гонках. Вот. А когда я в городе, когда я женщина, да, я вот так стараюсь красиво выглядеть, накрашенная, с прической, там, каких-то шортиках, юбочках, платьишках, на каблуках, а, конечно, интересно интересно и играть, и пробовать, как-то экспериментировать. Я еще практически психолог по образованию. И я вот некоторые вещи стараюсь в жизни ну, применять. И с противниками ДАИ была какие ситуации, когда психология застосовывала? Расскажи, может, какая я фишка есть? почему почуют, будут знать, как следует. Ну, самая главная фишка – строить из себя слабую девушку. Да, это самое, самое правильное. Я сегодня, меня три раза сегодня остановили и три раза отпустили. Причем ну, как с российской стороны, так и с украинской. Я еду, да, привысила скорость, и в России отпускают, ну, улыбаюсь, ему в 32 зуба я говорю, ой, поймали, говорю. Всем я там доброе утро, вежливо, там туда-сюда. Он говорит, что нарушаете, обязательно нужно свою вину признать, что вот я нарушила. Еще ему очень нравится, когда вы знаете правила дорожного движения и, и рассказываете, что вы нарушили и как. Они, во-первых, удивляются, а во-вторых, приятно удивляются. И обязательно, ну, как бы отпустят. Скажи, я уже повторюсь, ты дуже сильная винка. знаешь, знает, и мужчина писаешь, комфорт. Практически невозможно, я бы сказала. Девочки, это правда! Я тебе дуже розумію. Я дуже дякую тобі за те, що ми з тобою зустрілися. Реально приємно познайомитися. Так само інтерес дуже інтересують Так що успіхів тобі, І нехай більше буде у нас таких сильних, але дуже жіночних мата.